ангелов Творец предуведивый по самовластному чистого сердца Твоего изволению, все усердствующие Его воле исполнения, еще во чреве Матери трикратным возглашением показать о миру истинного служителя быти святые Троицы и научи всех вопить Тебе сице. Радуйся, яко прежде век имаши верный раб Христов быти предусмотренный. Радуйся, воно же время во блаженное небесное жилище предуставленный. Радуйся, чрево матерни, на службу небесного царя, яко воин, хотящий верен ему быти, призванный. Радуйся, яко благодатью Божию оправданный. Радуйся, не точию в России, но и во всей вселенной прославленный. Радуйся трикратным твоим во чреве возглашением родителей и всех слышавших удививый. Радуйся порождению своем постнашеское иноческое житие показавый. Радуйся отца матери воздержание чудное явивый. Радуйся, яко в среду и пяток млека никак уже вкусивый. Радуйся родителей благих добрый избранный плоди. Радуйся радости скорбящим и милости с верою тебе просящим подателю. Радуйся печали злых во всяких приключениях отгонителю. Радуйся, Сергии, скорый помощниче и преславный чудотворче.